Ну вот, спустили, установили печь-камин. Вот так вот будет выглядеть у меня в цокольном этаже. Осталось мне это все собрать. Это нержавейка 5 миллиметров. Искал, куда ее сделать, куда ее приспособить. Ну вот, нашел ему, этому листу, место. Вот такая топка. Здесь заход холодного воздуха, а вот здесь это будет, а вот в этих вот промежутках будет выходить теплый воздух, когда будет нагреваться сама печка. Топка. Вот это топка. Стенка. Вот это топка. Где мел. Вот эта топка будет выходить, обогревать стены. Сюда будет заходить воздух. И вот отсюда у вас здесь вот есть такие вот отверстия. Это будет обдувать стекла. Здесь стекла. В общем, соберу, будет красиво. Ну вот, установил и собрал печь, камин. Вот так вот сделал трубу. Вот эта труба квадратная на 160, а вот это 159. Вот так я ее сварил. Толщина стенки 6 миллиметров. Пришлось мне ее вон там разъединить, чтобы она была полегче. И вот так вот усилить, потому что тяжелая она, эта труба. Потом это все закроется другой квадратной трубой. Здесь соединил вот таким образом к колодцам. Здесь сделал усиление, потому что вся масса идет в бок. Мне пришлось вот так вот установить стойку, чтобы вся тяжесть ушла в сторону, упиралась вот на эту стойку. Ну а здесь анкерами заделал, все это сварил и заштукатурил. Вот так выглядит она внутри. Здесь вот дополнительные эти, я не знаю для чего, но воздух сюда идет. Я понял, для дожога. Здесь я положил 2 кирпича. А раньше здесь стояла вот эта часть. И выглядело это все вот таким образом. Но когда будем топить топку,
у меня здесь будет зола. И чтобы мне ее прочистить, мне нужно будет убрать вот эти два кирпича и вот этот колосник, чтобы это все смести туда. Чтобы этого не делать, я это убрал вот в это место. Да и в этом, в топке, она просто сгорит и все со временем. Я положил вот такие два кирпича. Теперь я могу смело топить, и у меня здесь ничего не будет. Здесь я просто смету всю эту золу. И вот здесь вынесу. Вот такой апгрейд я сделал. Зачем мне здесь лишний мусор? Тем более зола. Ну что, осталось наложить дрова и затопить. Ну вот, заложили дрова. Пришлось мне положить их поперек. Но это ничего страшного. Потому что повдоль они уходят вот сюда. Ну что, будем затапливать. Все. Вот так вот горит у меня камин. Сейчас маленько растопится побольше. И покажу вам, как будет работать. В полной темноте. Ну а на этом все. Благодарю за просмотр. Увидимся в следующих сериях. Вот так я и буду смотреть, как горит огонь.